Где же правда и за что же жизни прерванной дороги? Каждому судьба своя дана. Вы ушли, не попрощались, только в памяти остались. Вы с улыбкою остались навсегда. Возвращайтесь, возвращайтесь, хоть на миг, но возвращайтесь. Вы поймите, что без вас никак. Возвращайтесь, ради Бога, нам без вас так одиноко. Возвращайтесь, умоляю вас. По глазам родным скучаю, как же мне вас не хватает. Но зачем так рано вы ушли? Я прошу, я умоляю, и молитвы вслух читаю. Возвращайтесь, родные мои. Возвращайтесь, возвращайтесь, хоть на миг, но возвращайтесь. Вы поймите, что без вас никак. Возвращайтесь, ради Бога, нам без вас так одиноко. Возвращайтесь, умоляю вас. Сердце боль невыносима, кто хоть раз терял любимых? Почему же мир несправедлив? Как же должен я молиться, чтоб сумели вы спуститься, хоть на миг увидеть всех родных? Возвращайтесь, возвращайтесь, хоть на миг, но возвращайтесь. Вы поймите, что без вас никак. Возвращайтесь, ради Бога, нам без вас так одиноко. Возвращайтесь, умоляю вас. Возвращайтесь, возвращайтесь, хоть на миг, но возвращайтесь. Вы поймите, что без вас никак. Возвращайтесь, ради Бога, нам без вас так одиноко. Возвращайтесь, умоляю вас.
Господне, упокой, о
Yeah.
Слава тебе,
Душу
усопшим раба Божьего, новопредставленного Иоанна, вместе с ветхим, вместе с злачами, вместе покойне, отонюд уже Божий болезнь, печаль и воздыхание, всякое сорешение, содействие словом, делом и помышлением, я то благ человека, любит Бог, просек, а не человек, и же будет и не совершит, ибо един тот по без греха, правда твоя, правда, и слово, и истина, я как истина воскресенье, и живот, и покой, усопшего на вас его, но во представке на Иоанна, Христе Боже наш, и тебе славу ссылай, со безначальным отцем, со пресвятым и благим, и животворящим твоим духом, ныне и присно на веки веков аминь. Премудрость, пресвятая Богородице, спаси нас, честнейшую хоровы и славнейшую без сравнения Серафим, без изменения Бога Слова Родшую, сущего Родицу тебе вещаем. Слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно на веки веков аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, живыми мертвыми обладай, воскреси из мертвых, Христос истинный Бог наш, молитвы пречистая своя Матери, преподобных и богоносных Отец наших, и всех святых душ от нас, представшегося раба Божьего, новопредставленного Иоанна, сирене праведных ученик, не греха Авраама покой, праведными сокрещет и нас помилует, и это благи человека любит, во блаженном успении вечный покой подать Господи, усопшему рабу Божьему, но представленному Иоанну и сотворимому вечную память. Mm-hmm.
крыша была дешевая. Thank you.
Господи, усопшему рабу Божьему Иоанну, и сотвори его вечную память вечная. Вечная память, вечная память. Душа его благодарит, водворится. Царство небесное, вечный покое. Amin.
Thank you.
Yes.
И снова дни унылой чередою бегут с собой, стараясь заслонить тот день, когда безжалостной рукою обрезана бесценная жизнь нить. Осталось все, что смыслом жизни было: твой дом, твои заботы и дела, и наша мать, что так тебя любила в тот час, когда судьба вас развела.
Ах, если бы еще не поздно было, чтобы в тот раз признаться под конец. Отец, мы всей душой тебя любили, как не хватает нам тебя, отец. Ты больше не порадуешься внукам, обнять ты не сумеешь сыновей, обречены на вечную разлуку. Ведь прежний мир уж не открыт дверей. Твой старый дом, тебя в нем не хватает. Здесь пусто и печально без тебя. И только сердце грустно вспоминает, как радовался и как жил любя. Ах, если бы еще не поздно было, чтобы в тот раз признаться под конец. Отец, мы всей душой тебя любили, как не хватает нам тебя, отец. Мы вспоминаем солнечное детство, мы вспоминаем любящий твой взгляд. Нам от взросления никуда не деться, но невозможно все вернуть назад. Нам от тебя в наследство достается ушедшей жизни трепетная нить. Твоя любовь навечно остается, мы будем бережно ее хранить. Ах, если бы еще не поздно было, чтобы хоть раз признаться под конец. Отец, мы всей душой тебя любили, как не хватает нам тебя, отец.